Всем привет, меня зовут Дима, я живу и работаю в городе Пинске, это Республика Беларусь, на дворе уже 2021 год, и мы с Эдиком приехали на наш объект, который мы делали до начала до года. И здесь мы делаем, кто не знает, прямой камин. Сейчас он будет что мы там делаем. Эй! Стой! Подожди. Сейчас мы делаем и по здоровьте. Всем привет. Сейчас мы делаем такое углубление пеноблочной стене на 8 сантиметров. Это мы делаем для чего? У нас шамотная топка и была втоплена и в стену. Тем самым она увеличится у нас по объему. Сейчас мы аккуратненько это все сдолбим, обчистим. Такой у нас будет, ребят, каминчик. Интересный в стиле шале. А что с этого получится, смотрите и оставайтесь. Ребят, мы на сегодня закончили, так как сегодня мои дети пойдут в воскресную школу. Сегодня будет в церкви детский праздник. Вот. Ну а мы с Эдиком что сделали? Мы уже доложили такой красивый подоконничек из такого необычного кирпича. И нам его пришлось снимать, так как вы в предыдущем ролике видели, как я его начал залаживать. Заказчики захотели немножко подоконник выдвинуть на 5 сантиметров, а до этого мы делали на 2 сантиметра. Уже положили на такой шафлот, расшили, чтобы уже все смотрелось чисто аккуратно. Вот есть немножко белое, но когда оно уже подсохнет, мы уже щеточкой по металлу пробьем, все было красиво. Положили под камина или низ камина, где уже будем ставить боковые и заднюю стеночку. Отделили суперсиликой. Она держит 1300 градусов температуру. Ну и сложили уже вот эти части, где уже будет сдвигаться на 19 сантиметров и ставятся стенки 2,5 кирпича. Здесь, как вы видите, мы сделали такое углубление, чтобы топка была глубже и ближе был выход дыма в саму трубу. Также нам ребята привезли трубы. Заказчики решили, что будем мобилизовать полностью. Трубы эти компании КДМ. Сейчас я вынесу их на свет, показать вам. Вот. Правда, есть один минус. Они такие сильно пыльные. Очень пыльные. Такой слой пыли здесь. Вот. Хоть они и в пленочке, но пыли в них и очень много. Вот. Компания КДМ. Телефончики, Дятловы горы. Ребята с Нижнего Новгорода, если будете смотреть этот ролик, вам привет. Вот. И старайтесь, чтобы трубы были чистенькие, потому что сильно грязные. Я их сегодня ею в машину положил, приходилось застилать все. Ну, а в принципе, так все в порядке. Уже встретимся после 7 числа, это 8 числа с вами встретимся и продолжим нашу работу. Установим дверцу. Да, сейчас покажу, как будем эту дверцу мы ставить. Будем ставить вот такие шишили крепления. Это у нас проволока, тройка, просверлили отверстия и уже будем поставить. Так как дверца огромная, большая, вот, на корпе из нержавейки делать мы не будем, разве что под перемычку сверху сделаем, чтобы ее защитить. Ребят, мы продолжаем дальше нашу работу. Что мы сделали? Мы сделали себе такой маленький теплячок, то бишь и тепличку. Сделали каркасик, самый простой. Обтянули все это дело пленочкой. И здесь мы проходим. Так, раз. Аккуратнее. Все. Пленочку завешиваем. Двери уже не делали. Поставили обогреватель. Где-то около троечки. Здесь температура где-то градусов 10-11. Что мы сделали? Вот, сделали перемычку. Положили, чтобы она сохла. Мы сделали вчера. Также сегодня уже подготовили вторую перемычку. Сейчас будем ее собирать. Уложим на смесь универсал Вальцховер Плюс. Очень, ребята, классная смесь.
мажется и наносится очень легко. Если вы положили первый кирпич, ложите третий, то еще где-то можно его подбить. И главное, что нас можно уложить и сделать контактный слой. Желательно делать. Ну, в принципе, с практики мы уложим без контактного слоя и держится нормально. Уже начали делать первый ряд зуба. Срезали его до 6 сантиметров, как мы рассчитали. Здесь у нас получается будет лежать перемычка. Отступаем где-то на 14-13 сантиметров. И здесь у нас где-то получается расстояние отсюда до стены задней 33 сантиметра. А это у нас, вот здесь идет, это у нас верхняя точка, где будет у нас заканчиваться зуб. Но мы чуть-чуть ее поднимем ее повыше. Итого и у нас получается 5 рядов. Мы делим 5 рядов на высоту. Это где-то получается у нас высота отсюда до сюда где-то получается 35 сантиметров. Делим на 5, это получается 7. И 7 сантиметров мы должны вот здесь и срезать. Но мы сделали 6, чтобы уже и по верхом немножко подыграть, так как еще не известно, на каком ее расстоянии будет и выдвигаться здесь сама эта перемычка. Ну, в принципе, так у нас, ребят, получается. Сделали красивый такой подоконничек. От края здесь у нас это получается 10,2 миллиметра. Это 10 сантиметров и 2 миллиметра. Срезаем здесь, чтобы уже положить и утеплитель, и то же самое будет здесь срезать кирпич. Да, кстати, мы решили дверцу брать не в короб из нержавейки, а по старинному такому способу, на проволоку. Проволока у нас получается троечка. Что мы делаем? Мы, получается, вот здесь выстреливаем сначала тоненьким сверлом, а потом чуть побольше и на косую, чтобы хорошо заходила сама проволока. Потом мы ее берем так вот, скручиваем и аккуратненько откусываем. Все, вставили сюда керамическую вату, очень аккуратненько, и все. И к ней красиво делаем примыкание. Это мы сделали для того, чтобы топка вся смотрелась с кирпича красиво, и чтобы здесь не было завихрения. Так как если мы крепили на нержавейку, то у нас где-то она бы здесь бы крепилась. И до этого края где-то было бы 3 сантиметра. А так у нас дверь и открывается, и уже почти по уровню этой ушанки у нас идет плоскость нашей стенки. Здесь у нас, ребят, получается труба, где-то наполовину стенка камина ее будет перекрывать. То, что нам и придется делать и дымосборник повыше, и сам тройник выворачивать и сюда, что надо и поставить шипер, чтобы все хорошо и правильно работало. Ну, в принципе, так, ребят, получается дверца у нас по ширине 75 сантиметров на 50, примерно так, или на 53. Шпильку сейчас я буду аккуратненько вынимать и уже насаживать сами эти кирпичи и их склеивать. Уже до понедельника, до вторника она спокойно высохнет. Это уже будем ставить чуть позже, так как здесь слоя идут большие, это около сантиметра, и они будут довольно-таки долго просыхать. Но здесь у нас стоит обогреватель, идет конвекция воздуха. Я думаю, что высохнет, все будет в порядке. Ну, так, ребят, получается. Сейчас мы немножко поработаем. Вот, ребята, вот эта смесь Универсал Фальцвойер Плюс немецкая. Получается, шов и можно делать от 2 до 8 миллиметров. Ну, можно даже и до 10. Огнеупорная. Хорошо держится. Держит
кладку. Вот такой голубенький мешочек. Все. Ребят, мы на сегодня закончили, так как сегодня у нас короткий день. Я своих детей подвезу на день рождения. Их пригласил одноклассник. Что мы с этим сделали? Мы сегодня многое не делали. Как я вам говорил ранее, мы подготовили перемычку. Сегодня я ее собрал, скрутил. Где-то есть такие маленькие неровности. Мы это дело все отполируем и сделаем. Положили их около обогревателя, чтобы они уже потихоньку сохли. Также уже начали заводить зуб. Ранее я вам говорил, как мы их рассчитываем. Получается, вот эту высоту мы делим на количество рядов и получаем нужную и длину или угол отреза этого наклона. В данном случае у нас получился 6 сантиметров. Эту проволоку, ребята, мы крепим вот в такие прорези. Не просто ложим в шов, а именно делаем пропил и закладываем в этот пропил. И прежде чем положить сюда сверху кирпич, я еще промазываю это все глиной огнеупорной. Ну, в принципе, так у нас, ребят, получается. Вот. Вы уже это все видели. На этом буду заканчивать свое такое интересное, но думаю, что краткое видео. Всех с прошедшими праздниками. Если кому наш ролик понравился, ставьте такие красивые лайки. Обязательно подписывайтесь на мой канал. Заходите в мои соцсети, на них тоже подписывайтесь, особенно в Инстаграм. Мы туда часто выкидываем фото своих работ, ну, в принципе, и не только. Все, ребят, всем пока, до новых встреч и до понедельника. Всем пока и до свидания.